Стоять! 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 От... Что? А что, ты... Рабин... Так, ребята, отойдите за желтую линию. Давай, давай, за желтую линию. Мы за желтой. Все, пожалуйста, спасибо. А а да, со спины. За желтую линию люди стоят. Даже а? за желтую линию встаньте. Вот так, чтобы они люди не заходили. ну, не надо. Взять. на вашем канале, это ебаная евро. Мы будем троллить и будем портить каждое вот такое вот мероприятие гребаное, которое хочет взять из наших проституток. Почему именно проституток? потому что это власть, видимо, украинской власти выгодно у ЕФА этим э, а, главочленам, которые председатель в комиссиях разных футбольных, которые устраивают праздники фанатов, которые Причём только тут пьют и трахаются с украинскими женщинами. Хорошо, чем мы, что, мы, мы разлижен, тут Мы нахрен, которые будут на дал да, это Три право? Мы украинки, у нас есть это организаторами власти Украины превращать Украину в бордель. Потому что именно развитие секс-индустрии, проституции, секс-туризма здесь в Украине есть, есть настоящая, организации чемпионата здесь. Да, посмотрите вокруг, это огромнейший бордель сегодня, а не Украина. Спросите у вот этих вот ментов, когда в последний раз они закрывали бордель. И спросите, когда Кому ну, вот, Что сбить, что забрать, что сфоткаться? Что... Ну, то, что мы хотели, сделать, мы сделали. Мы показали, что это его не место не в тюрьме, на, на земле, а не на постаменте. И правильно. фотографироваться правильно. с ним как с чем-то сверхъестественным не стоит. Нужно это на благо есть, страны, а не превращать нет, Украину в, в, в армию. prostitution here we are fighting against that and the real reason to organize championship 2012 in ukraine and poland is prostitution and sex tourism this is the real reason no one is waiting for holiday of football everyone is waiting to organize a big brothel big center of sex they are fighting against that Most okay. men are coming for sex tourism it's not they are not the real football fans all fans they are coming to have fun but organizers of this championship are trying to uh, organize really funny trip uh, Especially in Kiev and in other cities of uh, Euro 2000 or Euro 2012 Europe, you can find many brothels everywhere. Let's go to different hotels, you can pick there uh, prostitutes, you find catalogs of uh, girls, you can find strippers, massage salons, and it is everywhere now. It is the bigness of today, and we are fighting against that. We are Ukrainian young girls, we don't want to be prostitutes. But is, is it is a the of the organizers of Euro 2012. I mean, the, the brothels, are, uh, prostitution has been there before. You know, the increasing of uh, uh, numbers of uh, brothels, sex uh, clubs, strip clubs, this is what we call preparation for Euro 2012. This is the real reason why it is opening now every day more and more.